идея появилась. А может быть разогнаться мне до максимальной скорости на какой-нибудь машине? Вообще интересное, да, дело? Говори, Платифон, с вами крутой план. Нет, это мой друг Даниэль. У него есть... Не пали меня! Мой друг Даниэль, и все. Не пали! Просто друг Даниэль, и все. Помнишь, тебе надо перезаписать? Нет, нельзя уже. Да ладно, ничего страшного. Ладно. Просто Денчик, и все. Не надо меня больше палить. И Амир. Амиран. Амирун. Не, вообще Амир. Амиран, Лев. О, как это? Да, Лев против. Я кого-то Так, пацаны, я сейчас возьму. Блин, сейчас мне нужно... Ой. Вот так. Так, и Сейчас. Пацаны, если на этом ролике знаете, сколько будет? 15 лайков, я спалю свое лицо. Меня не надо палить. А вы знаете, что есть такое правило, если человеку нету 18, ему нельзя показывать свое лицо. Я показываю. Его могут просто забанить на день. Дали это? Нет, меня не забанили. Потому что ты мало Пацаны, известный. тихо! Тихо, быстро! Ты что? Ты монтажируешь, Ладно, я научишься пошутил. превью делать. Научишься превью делать, научишься делать просмотры. И монтажики. И еще лайк влепите. Такие монтажи. Ну, норм, я раньше тоже не монтажирую. Так, пацаны, мне надо на трассу. Трассу какую? Да ладно. Длинную трассу. Ну ладно. Она я прям буду близко молчать. с моей автобазой. Я буду Да молчать. ладно. Все, Ну, пацаны, давай. не палите. Ну ладно. Ты получите. Как тебе не понятно. стыдно? Ладно. На видосе. Прям на коридоре. Так, вот сюда. Шальдан. Так, мне нужно доехать до конца дороги. Она вообще длинная, ее там до хрена, да? Не, она длинная. Не, она длинная какая. Да блин, да тихо. Короче, вот, все, мы доехали. Сейчас развернемся и будем давать газку. Блин, надо какой-нибудь музон включить. Ну, хотя не надо. Или давайте музон крутой включим. Сам ты Гелендваген гелем-гелем. Так. Где мне давать песню? Извините за выражение, но у меня тут песня есть. Где она? Третья, вот. Погнали! Давай, давай. Максималка должна быть. Максималка! Ай, все. Все, максималка не выдавила нас. Выиграли. Так, ну да. Ну давайте на обратно едем. Как хочешь. Ну что, максималка вот должна быть очень длинная трасса, но здесь маленькая. Надо вообще до конца уехать и все. Я тут подумал, когда... А мы с Даниэлем только что сделали на нашем площадке круг. Какой круг? Ну только что сделали. Ну вот площадка. Здесь нашей круг, да? Какой круг? Не, вот здесь, вот здесь. А мы Я знаю, где очень длинная трасса. Поехали.
А я думала, надо какой-то... А я поехал еще один круг делать. Надо склона. Со Типа с склона? моста, с моста. Поднимаешься и гонишь на всю максималку с моста. Ну я и так уже 120 скоро полечу. Ой, у нас тут посетители. Ты на мультимедиа или в одиночной играешь? Я одиночно играю. Мне кажется, Я в ботане играю. ну, боты не такое. Ну, видишь, они просто ездят туда-сюда. Куда им надо. Очень А у тебя приятно. есть нитро же? Нету нитро у меня тут. Это сигнал. Бип-бип, да? Грузовичок клевый. Клёво, грузовичок. Теперь надо разворачиваться, да? В принципе, можно стартовать, в принципе. Или ран, чун-чун-чун-чун-чун, да. Так, пацаны, вот. У него, кстати, есть Майнкрафт бесплатно через Google. Нет, тоже есть. Закачала. Погнали, погнали. И сколько у тебя? 40, 80. Да блин, что ты делаешь? Давай 100 и... 120 скоро. 20. Да ты хочешь до 180? Блин, это Попробуй. невозможно. Возможно. Все возможно в этой игре. Так эти, надо какую-то быструю машину. Если это самая быстрая. Ты 140 уже. Ты 140. Вот, только 140. Вот, пацаны, учились как... Вот почему я играю в машины на улице. Так, вот это... Ужас! 20 километров в час. И то 0. Что, давайте в обратную еще один раз заедем и будем заканчивать видео. Ну, давайте. Почему тапку в пол? А я пока сделаю круг на велике. Я могу тебе сделать интро. Ну, заставку. Заставку? Да. На ютубе? Да. Делаешь, когда я сделаю последний круг? У тебя есть... У тебя работает это? Ну, Данные? Play Market. Маркет Ну, с мобильных. работает. Тогда все. У тебя много памяти? Памяти. Да. Мало. У тебя есть приложения ненужные? Нет, все нужные. Блин. А что, она весит дорого? Все, я приехал. Ну посмотрим, сколько она весит. Давайте теперь такой сильный газ в пол, давайте. Давайте. Вот начнем прям вот отсюда. Ты на Б? Ну, наверное, на Арке это вообще даже 100 Так, назад. Раз, two, one, two, three, go. Go. Стойте. Раз, два, три. Go. Ну, мы не самые быстрые, но мы пригреться. Видите, здесь аккумулятор, видите, вот все, разный путь, короче. Мы можем перегреться. И двигатель сгорит. Вот это вот точно капец. Надо новую тачку покупать, либо восстанавливать. Типа бесплатно. Ага, Она? Нет, им надо их покупать именно почти все машины купленные. А Давай, у тебя? 140, давай, поже! 40, Давай, 140! 140 Мало. максимум. Ну, это максимум. Ну все, я поехал еще круг на велике сделаю. Нет, это мало. Это минус ты круг сделал. Нет, это хрена! Нет, это хрена, пацаны! Нет! Ну, меня вывернуло из трассы. Это бан на миллион лет, да. Да, Когда не сдонешь. я русский Твоя водила. машина. Твоя машина. А, это машина русского водилы. А ты... Сейчас, пацаны, на базу. Сейчас на Что базу. лагает сильно? Ты это знал? Нет, Да. сильно. Ну, немножко лагает. Сейчас повраживать будем. Здесь Здесь у меня вчера был вообще плохой интернет. Да, не интернет. Я не думал. Какое Ой, качество поворот. видео было? Раз. Два. Короче, этот еще Артем, тебе надо другие. Три. Все. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9. Поняли? Если будем втроем снимать, вы говорите, я говорю первый один, потом Артем два, а потом Может, на ней третий. Нет, наоборот. Я первый. Вы мне еще дорогу рукой закрываете. Да мы видео снимаем, алло. Алло, гараж. Зачем сразу в гараж? Не знаю, гараж. Потому что у кого-то есть гараж. Я вообще не комментирую много. Я поехал. Еще на велике. Приложение одно. Нафига камера? Как она называется? Не скажем. Не скажем. Как она называется? Да блин, да вы задолбали, я видео снимайте, а вы, Не говорите, надо было дома снимать. С вами был Фаренгейт 2. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока. Помидорчик. И колокольчик. И всем пока. Надо тебе еще аутро сделать в кавычках.